Представляем вашему вниманию студийный вентилятор от компании Rylab. Туннельный вентилятор является незаменимой принадлежностью для постановочной фотографии, съемки моды и рекламы, а также других условий, когда фотограф хочет создать эффектное движение волос и одежды модели. Максимальная скорость воздушного потока составляет 8,8 метров в секунду. Имеет регулировку мощности для точного выполнения любых художественных задач. Устанавливается на стандартную студийную стойку или адаптер.